Поступая на службу в органы внутренних дел, принимаю присягу и торжественно клянусь до конца оставаться преданным своему народу, быть честным, мужественным, дисциплинированным, бдительным работником, образцово нести службу, хранить государственную и служебную тайну. Я клянусь добросовестно и беспрекословно выполнять все возложенные на меня обязанности, не щадить своих сил, а в случае необходимости и самой жизни. Если же я нарушу эту мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет наказание по всей строгости закона.